Всем привет! И еще такой небольшой ролик. Я говорю, не очень мне хочется делать видео, потому что люди меня разные смотрят, но я вижу так же, как и на других реагируют блогеров, гадости всякие им пишут люди. Вот. Поэтому делаю я ролик не для таких людей, а для других понимающих. Вот. И что мне хотелось бы сказать о монастырях и немножко о Чихачеве. Вот. Почему еще не хочется, что не хочется мне осуждать, но все-таки я считаю сказать нужным о некоторых таких интересных моих наблюдениях. Почему это нужным? Потому что у меня и православные люди смотрят, чтобы они тоже какую-то сделали переоценку в своих взглядах, так же, как и я это делаю, потому что я такая же, православная, скажем так, также. Иногда не могу и в церковь захожу, потому что. Так вот, на тему вот о монастырях, что вот как они создавались, уходил раньше один человек, кто-то там, и, значит, чтобы в одиночестве служить Богу. Потом к нему присоединялись, и они потихоньку начинали жить все вместе. Потом вырабатывали некие правила, некий устав, и как-то так вот жили. Но вместе с тем не было такого вот, как сейчас вот наработано в монастырях, там четкие уставы, очень много правил, очень много предписаний, не говоря уже о тяжелейшем физическом труде, о ночных молитвах постоянных, то, что в результате уже для многих просто не по силам. И даже Серафим Саровский говорил, что монахам некоторые не все могут спать там по 4-5 часов, и что если такие не могут, то им нужно давать, чтобы они могли высыпаться и действительно служить радостно Богу. Вот. То же самое физический труд. У всех людей разные силы, разные возможности, все. В монастырях это ничего не учитывается, там личность как бы вообще не воспринимается, судя по тем вот того, что мы слышим от разных вот людей, в разных, как говорится, земля слухами полнится, скажем так. И проблем, в том числе и таких проблем, как вегетарианство. Я уже не говорю, что монастыри там, у них и свой бизнес делается, так же, как и в Чихачево. Я просмотрела, что то, что там вроде у них как бизнес, они и свиней выращивают, сами не едят, причем этих свиней другое, плюс он сам эти земли скупает для будущих людей, будущих насельников вот этого монастыря. А для какой? Это что, в радость? Вот те же насельники, которые монастыря, которые там и не доедают, не высыпаются, ничего. И в радость ли это такое вот служение? Судить я не буду. Я просто говорю, это вот мой ролик для того, чтобы подумать, хорошо ли это, плохо, и к чему это приведет. А приведет это к тому, что потом многие монастыри будут просто закрываться. И хотя, конечно, вот кто такие фанатичные православные, они будут кричать, что это идет гонение на церковь, это то, это все. А на самом деле, может быть, и не совсем это гонение на церковь, а уже какое-то, может быть, тоже результат того, что есть. Результат того, что есть. Вот даже взять вот Сергея Мансурова, да, человек трудолюбивый, правильно? Такой поход он совершил. И вот он побыл 3 дня в монастыре, его взяли там на подработку, там то на огороде, то капусту. Он говорит, я чуть не умер. Там поработал 3 дня у них. То есть у них тяжелейший физический труд. Вот, к примеру. И другие там девушка одна сбежала из монастыря, она говорит о том, что мало того, что недоедание, вот это вегетарианство довело до того, что у человека идут проблемы со здоровьем. Он начинает пухнуть. Вот знаете, как люди от голода пухнут, что-то происходит в организме, какой-то сбой, что идет нездоровая полнота. То бывает худоба, да, это один результат, а другой вот такая вот полнота, плюс они ели, причем, может быть, недостаточно, да еще работали, у нее прекратились, месячные, дисменоррея, вот.
Кстати, у меня тоже что-то похожее было, когда я одно время увлекалась постами, тоже у меня такой был сбой в организме, вот, определенный. То есть это вот такие результаты веганства тем, кто увлекается, поэтому учитывайте как-то, какие-то делайте коррективы. То есть, знаете, в жизни есть такое выражение «золотая середина». Нельзя и тем увлекаться, потому что человек стареет, если он живет такой мясной диетой, жирной. Вот. Ну и веганством тоже могут быть различные проблемы. Вплоть до как-то, значит, происходит, что печень, проблемы с печенью, печень вырабатывает, чтобы, ну, желчь, чтобы вырабатывать, ну, жир перерабатывать, а жира нету, одни углеводы. Идут проблемы с поджелудочной, у людей может быть диабет. Одну монашку я видела вообще всю желтую, что-то как-то там, ну, проблемы такие со здоровьем могут быть всевозможные. Ну, в общем, вот такие. Потом, вот еще что мне про Чихачева. Кому еще интересно, посмотрите ролик Некто Русского. Не знаю, будет он еще выкладывать, там еще такие детали непонятные. Но я об этом не буду говорить. Почему? Вот если это правда, то, что он там говорит про секты, потому что считается, что это секта, откуда... Я вот хочу дополнить, откуда могут ноги расти, почему вот так происходит. Я надеюсь, не в обиде, я тоже не без греха, я не сужу, я просто приведу такие некоторые моменты. Я знаю, многим не понравится, может, меня кто-то бы готов бы разорвать за правду, не один человек, вот, но, тем не менее, я буду говорить некоторые вещи, может быть, это неправда, я просто воспринимайте, так же, как гадости пишут мне немало, другим людям, хотя я бы не сказала, чтобы они там какие-то посылы делали такие. Вот, так вот, насчет казаков, потому что сам Ионики, он из казаков. Про казачество хотела сказать. И он, кстати, тоже очень казаков любит, как сам из этого рода. Ну, не рода, а из такой, ну, как я не знаю, сословия, так сказать, из этого сословия. И он также это поощряет и говорит, носите форму, это достойно, это нарядно и так далее. И вы знаете, я не буду говорить это, обгаживать, но скажу, что вот такие интересные сведения из ролика, вот, допустим, Тамары. Я давно смотрела, поэтому я не знаю все такое дословно. Но вот сами казаки, это идет слово, лингвистика такая, кейсаки. То есть это те, кто саки, то есть я уже об этом много говорила в роликах, кто рубит саблей. То есть вот сечь отсюда, вот и Запорожской сечи, все такое. То есть это люди, которые резали, то есть идет резня. То есть как бы вот сами понимаете, что это такое. То есть они защищали ли, нападали. Потом есть выражение. Это терпи, казак, атаманом будешь. Что такое атаман? И потом там даже было как атамания, я не знаю, вот как это сказать. Атамания это как страна или что-то такое. Я уже забыла, я давно смотрела. Атамания от слова отнимать. Отнимать. То есть и атаман это, ну, тот, кто отнимает. То есть сами понимаете. То есть казаки те, кто, ну, отнимали, жили. И трофей был разным, в том числе и имущество, и женщины, возможно. Ну, чего не знаю, того не говорю. Но почему я говорю, откуда ноги растут в отношении там Ионики, что это разговоры, не знаю, будет делать ролик, не будет там Некто Русский. Я повторять не буду, но намек я дала. Вот. И откуда вот говорю, и вот он вот эти земли тоже скупает, там присваивает, расширяется, ну, для будущих поселений во благо. Будет это благо или нет, хотя как они там тоже, сами понимаете, эти насельники живут, не доедают, ночью не спят. Хорошо ли это, плохо? Да, дорога к Богу так порой лежит, ребят. Это действительно. Но скажите, а с другой стороны, вот эти сбои в здоровье, еще нужна ли такая дорога к Богу? Может быть, какой-то другой путь?
Все-таки это хорошо, когда миряне приехали на один-два дня, а те, которые живут вот так все время, когда такие сбои в здоровье, я это говорю как человек, на себе испытавший, вот, на себе проблемы со здоровьем именно, вот, с желудочно-кишечным трактом, там, по-женски, вот, и веганство, оно и может и даже и диабет быть от углеводов, вот, и Наталья Светлая рекламирует веганство. А почему она такая полная проблема с почками? Хоть она и говорит, она была всегда пирожок такой полный. Ну, кто знает, кто знает. В общем, не буду я это обсуждать. Но смысл вот такой, вот про казаков. Это то, что вот такие нюансы. А почему они стали достойными? Потому что потом они, да, они стали защищать, в общем-то, честь Родины, и Родину стали защищать, и, в общем, много довольно-таки и хорошего сделали для нашей Родины, скажем так, вот. Так что много чего хорошего, то есть. Но, тем не менее, вот и такие нюансы. И почему вот так вот, видимо, тоже все это происходит. Ну, в общем, в этом, наверное, ролике я, наверное, что-то я еще, наверное, не рассказала, что-то я еще хотела. Но сейчас я не могу вспомнить потом. Это, наверное, на другую тему как-то, возможно, в другом ролике как-то сделаю. На этом все. Всем пока.